Смотрите, этот чай. Он очень хороший. Смотрите, тут большие листья. Это Деньгун Маофэн, который я купил за 650 рублей с бесплатной доставкой на Озоне. Утиспот. Это из вот этого пакета. Он отличается лучшим ароматическим вкуса, и он очень крутой. Заваривается, ну, где-то 3 грамма можно на 150 миллилитров. Или на 300 миллилитров. Ну, у кого сколько денег, короче. Короче, это лучший чай.